Всем большой привет! Сегодня готовлю очень вкусную домашнюю колбасу. Рецепт простой, а как же вкусно получается! В кастрюлю кладем хорошо промытую целую курицу, одну головку лука, лавровый лист, черный перец горошком и соль. Заливаем водой и отправляем вариться до готовности курицы. Вода должна полностью покрывать курицу. Готовую курицу я остудила и отделяю мясо от кости. После чего я подготовлю желатин, разбавляю его в теплом бульоне по инструкции. К мясу добавляем черный молотый перец, чеснок выдавленный через пресс, одну столовую ложку сока свежей свеклы и бульон с желатином. Теперь все это нам нужно хорошо перебить блендером до однородной массы. У полтора литровой пластиковой бутылки отрезаем горлышко и заполняем получившейся массой. Накрываем пакетом и на несколько часов убираем в холодильник. Я обычно убираю на ночь. прошла ночь, разрезаю бутылку и вынимаю колбасу. Нарезаю на порционные кусочки и подаю к столу. Такая колбаса по вкусу напоминает немного паштет, но все равно это очень вкусно и гораздо полезнее, чем покупная. Пробуйте, готовьте. Ну а я, как всегда, желаю вам приятного аппетита. Спасибо, что были со мной. Подписывайтесь на мой канал. Ну и всем пока-пока!